сотрудниками управления противодействия наркопреступности в Днепровской области накануне в городе Кривом Роге была задержана преступная группа, которая занималась незаконным сбытом психотропного вещества метафетамин. Данная группа занималась не только сбытом, но и изготовлением э, психотропного вещества метамфетамин, так как были изъяты э, таблетки эфина, э, ну и э, около 100 грамм э, готового вещества метамфетамин. Схема э, сбыта наркотиков – это есть оператор, который сидит, принимает заказы, есть э, закладчик, который непосредственно э, оставляет э, в тех или иных местах по городу данное вещество и непосредственно оператор уже дает информацию, передает потребителю о месте расположения или нахождения данного вещества. Фигуранты задержанные по делу совершеннолетние, один из них житель Донецка, города Авдеевка. Данные лица сами употребляют наркотические вещества, но ранее не судимы. В настоящее время возбужден ряд статей Уголовного кодекса по производству, такие статьи, как 307, 311, рассматривается 313 и 306, это легализация денег, полученных преступным путем.